Всем привет, дорогие друзья, дорогие подруги, здрасте. Вторая половина ноября в конце каждого года – необычное время. Если у вас есть страница в Instagram, если вы умеете делать фотографии на телефон, на фотоаппарат или каким-либо другим способом, то у вас вполне приличный шанс получить что-то вкусненькое с опасной бритвы РФ. Как? Дмитрий вам все объяснит. Всем привет! Интернет-магазин «Опасная бритва.рф» специально для подписчиков канала Home Life разыгрывает 3 крутых аксессуара для бритья. Для того, чтобы принять участие в этом конкурсе, вам необходимо опубликовать фотографию ваших бритвенных принадлежностей в социальной сети Instagram и сделать подпись «Почему вам нравится классическое бритье». Обязательно используйте хэштег «Опасная бритва.рф». Правильный хэштег вы найдете в подписи к этому видео, как и ссылки на разыгрываемые призы. Победителей будет 3, мы опубликуем их до конца ноября здесь же на канале Home Like. Если у вас есть вопросы по этому конкурсу, обязательно задайте их в комментариях к этому видео. Поставьте лайк и подпишитесь на канал Вадима. Всем удачи! Всем привет, дорогие друзья, дорогие подруги, здрасте, бритье. Сегодня будет много интересных вещей, какие именно, вы сейчас узнаете из крупного плана, который будет сделан в новом формате. Интересно, получится, не получится вас заинтересовать. Ну, я начинаю, а вы догоняете.
Помазок. Ну, синтетика обыкновенная. Каждый раз, когда вы такую получаете, просто ее промыть шампунькой или просто мыли, так начвакали, взяли на ладошки, помыли, сполоснули, дали высохнуть, все, ваш помазок готов. Я так уже сделал. Сейчас же его достаточно просто намочить, все, он готов к работе. Как натурала, замачивать его на 3-4 минуты вовсе не обязательно. Крем. Крем, ребята, торкнул с запахом. Запах просто чума. То, что он неординарный, это уже понятно, как это будет сейчас в работе и как долго он будет нас сопровождать и не надоест ли за это время. Вот это, наверное, мы сейчас с вами и узнаем. Набирать тут совершенно нечего, потому что смотрите, какой он консистенции. Давайте, наверное, сейчас я его вот так вот на помазок соберу, да и все, и что, вот с этим на лицо и пойдем. Так, поехали. Хорошо. Я не знаю, как вы, когда на компрессе сижу, я как-то само собой так получается, я не загадываю, что время зря не проходит, какие-то мысли все время в голову лезут. И когда сейчас сидел, лез в голову вот этот станок. Вот по идее сейчас возьми у него эту ручку, забери, поставь новую шестигранную, шейку чуть-чуть даже побольше. На каждой грани некий орнамент такой нанеси. Ну и кто бы его отличил от тех жилетов, которые были в 1910-20-х годах прошлого столетия? Да мало кто. Ну вот как-то вот так. Мутации идут. Поехали, посмотрим, что получится. Воды явно мало, надо еще. И еще. Должен сказать, что я масло нанес в качестве пришейва. Я не в том смысле, что из-за этого так тяжело наносится, просто обезвоженное. То есть масло уже впиталось, оно кожу удобрило, ворс сделало меньше, мягче, а в помазке влаги-то нет. И вот этим кремом по коже. Так что сейчас, хочешь того или нет, все-таки воду надо добавлять. Ну вот сейчас все и наладится, все и настроится. Всему свое время, всему свой черед. Мы иногда этого не понимаем, торопимся, бежим, спотыкаемся, пытаемся впереди паровоза что-то изобразить. И только со временем приходит, что не зря счет есть. Раз, два, три, четыре, пять, 10. После единиц всегда двойка идет. И не зря есть алфавит А, Б, В, Г, Д, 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 и пошел, и пошел. После А идет Б. Если ты будешь А, я, та-та-там, то тебя никто не поймет, ничего не получится. Так и в нашем бритвенном очень часто нужно делать спокойно, размеренно, постепенно и в нужном направлении. Не скакать слева направо. Вот если мы вот так вот будем делать, то у нас чаще будет получаться, чаще мы будем радоваться, меньше мы будем разочаровываться. Из тех новичков, которые приходят во влажное бритье и которые берут первый попавший станок, как я советовал, там за 100, за 150 рублей, сразу начинают бриться, лишь единицам это удается. Ну такая кожа у людей, да, им повезло, но гораздо большая часть расстраивается. И вот в этом случае я уже советую смотреть там 13-е, по-моему, или какое там видео, где там с чувством, с толком, с расстановкой там в течение 2 недель, чтобы кожа привыкла. Но нам же скорее. Ребят, крем пока нравится. По запаху. Ну, хоть написано, что Норс, но что-то байрумовское я здесь улавливаю. Кстати, для меня совершенно непонятно, почему он сейчас исчез с полок магазина. Может быть, это какая-то лимитированная версия была, типа а-ля праздничная какая-нибудь или еще что-то. Ну, пока нравится. Ну все, больше не буду его зажижать. И так уже хорошо. Пойдем, родимый, поработаешь. Ну, с Богом.
Есть что-то такое, что меня пощипывает. Пока не разобрался, то ли это ментол, то ли это аллергия. Ну, сейчас разберемся. Если бы это был ментол, ну ладно, я не против. Но он же пахнет. Пахнет, необыкновенно пахнет. Вот так. Это я пену туда, пенную соплю вот эту, которая была. А этот нет. Нет, этот не пахнет. Как ментол, во всяком случае. Ну вот тебе и здрасте, Новый год. Первый проход прошел. Давайте сразу второй. Помазок мягкий. Один из. У Яки этих помазков, хотел сказать, как говна за баней, но нет, наверное, это будет неправильно, потому что, ну какие же они говно, нормальные. Но очень много, много. У них, наверное, процентов 80 всех помазков синтетики вот именно таких. То есть он усредненный, до Шискега. То есть он и так, и так, и так, и так. И при всем при том у него нет стержня. Он сам по себе стержень. Вот, то есть вот он какой есть, такой вот есть. Не то, что где? Задарил уже кому-то, что ли? Ну вот совсем недавно был Яковский тоже. Там стерженек-то был изрядный, хороший. А это тем, кто любит средней мягкости помазки. То есть как? Он, кончики у него колонок верхние, там мягкость просто бархат. А сам узел, вот он средней мягкости, он не сопля, он такой нормальный. И вот этим узлом и работаете. То есть, ну, обыкновенный Яки. Вот это я хотел сказать. Ребят, крем чума. Если вот то, чего меня пощипывает, это не аллергия, на самом деле что-то там, может какая-нибудь индивидуальная реакция на какой-то там компонент. Может там компонентов-то действительно как говна за баней. Потому что видели там страница вот эта, да? Там читать, не перечитать. «Война и мир», по-моему, это тоньше. Так что неудивительно. Но пока рожа лица не покраснела, в принципе, ну, думаю, пощипит, может, да пройдет. Так. Ну вот,
Остался статний. Короче, сейчас еще третий будет. Ребят, как вот из банки пахнет, так и в работе пахнет. Кто любит вот подобного рода запахами, о которых мы еще в конце поговорим, можете брать смело. Просто на протяжении всего бритья он вам будет дарить этот букет. И вот тебе мало, но на тебе еще достаточно просто кистью провести. Как поливальная машина прошла и тебя вот этими вот вещами окатила. Очень интересно. Ну и в этом случае конкретно, слава тебе, Господи, палку не перегибает. Потому что, ну, нет такого, что чересчур назойливо. Хотя, конечно, спорить трудно. Например, мне бы этот запах не нравился. Я бы, наверное, скорее всего, с определенной долей вероятности, процентов 95-98, посчитал бы назойливым. То есть интенсивность выше среднего, явно. В данном случае мне это нравится. Но вот если бы, допустим, вам это не нравилось, что бы там было, не факт. Ну что, ну вот. Много крема взял. Вот то, что мы с вами мазанули с крышки. Я думаю, тут еще, блин, не на одно бритье. Ну сейчас. Так, поехали. Вот оно, последнее, крайнее, завершающее движение, которое легко могу сделать тышкой и которое хрен-то там проведешь клинковой. Вот как вот так вот я РК там сделаю? Ну как мне так вывернуться надо? А эта поганка здесь вот так растет. И пытаюсь я ее веером, и цепляю, там и матерюсь, и вот так же корчу, чтобы пройти, цепляю тут шкурку, шкура вся красная. Вот надо что-то найти. Или уже наконец смириться, как вот, ну не могу я здесь до конца вот в этом месте выбрать. Ну и ладно, ну и хай с ним. Вот как можешь веером собрал, так и живи себя дальше с этим. Ну что, твой крест, вот ты его и тащи. Так что вот с этим надо разбираться. Все, начинаю вспоминать, почему мне мягкие станки не очень-то нравятся. Но в любые труднодоступные места залазит вообще без проблем. Ребята, под скольжение тут вагон и маленькая тележка. Ну дофига, реально дофига. А выскабливаться я не буду. С этим связана как раз та позиция, почему мне вот такие мягкие станки не нравятся. На мой взгляд, вот этот 15C, кто-то скажет, да ну ты что, он точно такой же, как 34. Не, забей. Вот сейчас он мне выглядит как мягче, чем 34, потому что то, что я мог себе позволить 34, здесь у меня не пролазит. Что? В заключительном слове. А теперь, ну что, ну компресс и а-ля поболтать, догоняйте. Ну пока тут сливается. Вот, ребят, смотрите. Это к слову о том, что тут еще брить не перебрить. Ну тут реально можно было бы пару раз еще и пробежаться, так что очень экономичный. Хорошо.
Сейчас пока на компрессе сидел, за помазок думал. По сути, это помазок хороший, вот только цвет, блин. Ну что, ну все. Ну, давайте уже едьте пробовать. Спасибо Григорию Виноградову за и мыло, и за автошейв. С его слов я знаю, что едьте. Так, что это тут запечатанный-то у нас, что ли, или что? О, да, чукча. Вот сейчас бы тужился, пыжился, шары бы из орбит вываливались, а я бы все давил. Ну, короче, не сразу поняли друг друга. Тут надо будет с дозатором разобраться, правильно его поставить, и все будет хорошо. Вау. Правда ледяной. Что-то такое есть наподобие ментола. И даже пахнет как ментол. И даже его здесь больше, чем ментол. Эффектно по шарам идет. И дворники уже включились. То есть, ну, глаз начинает так чуть-чуть пощипывать, еще чуть-чуть и слезиться начнет. Не мой любимый эффект. Хотя не спорю, конечно, полно людей, которым это нравится. Но у них даже дворники не включаются. Пофигу совершенно. Ну, любят так люди, что тут сделаешь. А этот вот, ух, как он прям. Знаете, на что похоже? Как будто вы высунули, а на улице минус 40. И так вот, что высунули, вот то и вот так вот оно и есть. Хорошо. А еще хорошо, что быстро впитывается. А еще хорошо, что, я думаю, совсем скоро его не почувствуешь. Не только на лице, но и на руках. Приятно, приятно. Обычно вот такого вот консистенции вот такой вот крема бывает, что грешат тем, что долго сохнут. По запаху здесь вот эта морозная свежесть, она, да, несомненно присутствует, да. Есть еще что-то древесно-пряное. Что это такое, я пока разгадать не смог. Но одно могу сказать, что оно мне нравится. Все, что мне не нравится в этом креме, я бы вот этот морозец-то, наверное, где-то градусов на 20 сбавил. Потому что, ну, минус 40, да, это хорошо, но минус 20 было бы еще лучше. Но вот тут сейчас как-то вот только в этом вопрос. Все остальное, вопросов нет. Кожа уже практически высохла. Прям лямур тужур и абажур. Вообще хорошо, супер. Гриша, огромное тебе спасибо за то, что дал возможность ребятам эту штуку показать. За такие деньги 325 рублей такой баллон, это считай, ну не пол-литра, но сколько тут, прилично. Ну, наверняка, 150 миллилитров. Нормально, нормально. Хорошая штука. Следующая, опять же, от Георгия, это крем Капитан Чойс. Я его понять не могу. Потому что из банки он пахнет так, когда на лицо ты его наносишь, он пахнет так, а на помазке он пахнет так. И во всех своих 3 ипостасях он мне нравится. А еще мне нравится, как он пенится. А еще мне нравится, как им можно работать на лице. А еще мне нравится его жидкое состояние, потому что когда нормально водички туда уже вкладываешь, да, как видели, у меня вот здесь вот сопля такая мыльная болталась, я вот так голову наклонял, чтобы она туда упала. Вот. Так оно же не бежит. Оно вот так вот в сопельнообразном состоянии держится на лице. Фу-фу-фу. Перфекционисты, извините, постараюсь другие слова подбирать. Ну, то есть вот с ним реально интересно, с ним реально кайфово. Оно реально не пересыхает, оно реально нормальное. Плюс ко всему еще экономичное. Ну и запах. Запах это, конечно. Очень жалко, что компания перестала это выпускать. Не нашел я его почему-то. Все эти параллели, байрумы там, да, есть. Несомненно, тоже неплохие запахи, но когда-то давно я их пробовал, не помню уже что. Но вот этот почему-то мне особенно в голове отложился, потому что он пряно-древесно-шишково, кедрово-смоленистый какой-то такой прям, до того уж неприлично прям пряный, что уж прям... Ты чё такая наглая, ты чё такая пряная? Вот так вот прям хочется сказать. Прям, ну, очень. Кто не любит древесно-смоленистые пряные вот такие ароматы, ребят, мой вам добрый совет, даже не смотрите во все это.
Потому что плюс ко всему вот здесь вот еще такое ощущение, что ягодку какую-то, вот голубику добавили. Это не голубика, это что-то смородиновое. Но нет тут никакой кислой составляющей от этой смородины. Здесь есть запах смородинового листа. Вот когда вы делаете заготовки, и когда вы вместе с малиной вот этот смородиновый лист берете, кладете, ошпариваете кипятком, и какое духанище идет. Вот, здесь этот духан от ягоды нет. Ну, в крайнем случае, от мякоти ягодной. Но ни в коем случае там каких-то кислинок, сладинок или еще что-то. Здесь вот этот сам запах, сама суть. Ох, как оно здесь хорошо все сделано. Ну, прям, вот, скажу так, 7 баллов. 5 баллов это за то, что он есть, такой, какой он, за все свои его качества, и 2 балла отдельно за запах. Потому что запах это шо пипец. Это что просто вот, ура, за родину, что-то вот такое вот прям. Сейчас чуть-чуть вот возьму и побегу нафиг. Хороший запах, прям, ух. Георгий, спасибо, спасибо. Помазок. Помазок и боль моя, и печаль моя. Потому что по своей работе, по своему внешнему виду, вот так вот, если вот так вот ниже пояса не смотреть, вполне себе приличное дитя своей компании. И папа, мама вроде приличные. Но когда, блин, под юбку заглянешь, ну это что такое? Ну это какой-то высер. Высер пьяная обезьяна. Ну что это? Не, ну я понимаю, что, может быть, я что-то не понимаю, да? Если, допустим, вот я был бы какая-то молодежь вот современная, которая приходит в магазин, да, она все в таких цветах видит. У них бутылки с напитками такого цвета, у них там дринки, вот эти все энергетики, жвачки, ну, любят они ядовитое. Ну да, вот для молодежи, если это, ну, тогда я это могу понять. Но вот так вот в массу вот такой цвет ядовитый пускать, ну, представьте себя вот это вот в ванной. Ну вот где, вот с чем оно гармонировать будет? Ну, куда, как? Вот как белая ворона. Вот. И при всем при том, сам по себе помазок-то шикарный. Хороший, нормальный, обычный помазок. Работает на ура, ручку держать удобно. Ну, то есть, как по мазку к нему претензий нет, только цвет. Возможно, я такой ретроград и на самом деле старовер. Ребята, ну, это вот и мое просто мнение. Вот был бы другой цвет, да я бы к нему гораздо лучше относился. Ну, вот это вот как есть, так есть. А так все нормально, все хорошо. Точно так же, как и все остальные помазки компании. Он попал под раздачу. Но, правда, у него немного. Если там с максимум по скидке у Яков что-то 60-70%, у этого, по-моему, то ли всего 20, то ли 30. Короче, был на 15 копейками, его сейчас можно взять что-то то ли за 12 копейками, то ли за 14 копейками, что-то такое. Ну, короче, совсем децл, что-то так пи-пи-пи. Как, знаете, галочку просто поставили, прошли, немного сбросили. А помазок хороший, реально хороший. Но вот в кого такой родился, непонятно. Станок. Почему Пермашарп сегодня поставил? Ну, потому что я к нему раньше всегда хорошо относился. И, в принципе-то... Ну, Пермашарп. Ладно, хорошо, пошли дальше, жить продолжается, да? Но это был первый камешек. А второй камешек, это был лорд синенький. И вот после этого я уже начал рыть. А не одно ли поле, это ягоды. И да, на самом деле оказалось, что это одна и та же контора делает в городе Египте. Прошу прощения об этом. В стране Египте. Но тут я вообще обрадовался. Думаю, ну ладно, хорошо, но египтяне не умеют воевать, ну в конце концов не всем дано. Ну хотя бы лезвия хорошие не разучились делать. Ну вот уже хлеб, уже здорово. И после лорда, короче, у меня крылышки там выросли, я беру этот Пермашарп, ставлю сюда, и, ребята, не добздел. Надо было еще что-то поагрессивнее делать. Потому что, ну, здесь где-то, ну, 60 на 40 BBS, 60 DFS. Вот этим станком я никогда не смогу выбриться в ноль, он слишком мягкий для меня. Помните, я вам сказал, что вот именно за это я мягкие станки не люблю. Здесь это ярко выражено. Вот этими своими открытыми зубцами он только понты пускает, он бьет пыль в глаза, что «Ой, я сейчас тут, я сейчас всех порву, там, держи меня». А как пустишь его в дело, он эскиз, и все. И куда-то уже по плинтусу размазался, и его не видно. Ну, не знаю, мне он кажется, наверное, даже еще мягче, чем 34-й станок. Что-то вот здесь вот такое вот прям, ну это для юношей, это для всех японцев, китайцев, корейцев, тайцев, вот всех, у кого ну просто реально ну, пушок на лице растет. И плюс ко всему его немного. Вот да.
Ну, начинающим новичкам, да, конечно, им в первую очередь. Ой, я боюсь, я порежу, там вот. 3/4, ну, в крайнем случае, если уж сильно ссышь, ну, возьми тогда вот этот 15C, и будет тебе счастье, он тебя точно не зарежет. Ну, правда, и не пробреет, потому что, ну, как, ну, у нас на территории нашей страны у мужиков-то у всех, ну, как у всех, ну, процентов, наверное, 80, там нормальная щетина растет. Да, конечно, не у всех, но, тем не менее, основная масса. Мягкий, реально мягкий. На третьем проходе я даже от крышки уже от всей души, от усеру там даже вот вспотел маленько, думаю, не скажу где. Но, блин, все равно не помогает, все равно не бреет. И нафига козе баян? Мой вердикт. Несмотря на то, что он такой красивый, весь себя прям молодец, ну прям жилет, начало прошлого столетия, красавчик, но он для меня мягкий. Новичкам, да, людям с не очень густой шевелюрой на лице, да, с мягкой, да, чего нет. Но обычным людям, подавляющему большинству наших людей, ну, скажем так, вот возьмите 0,69 голову, разбавьте ее пополам, и вот примерно получится 0,15. Вот это я сейчас в руках держу, понимаете? Ну, то есть тут как бы это. А так, да, так станок, вот, красавчик. Ну, сейчас вот через свои руки начинаю понимать, что 3,4, 23, 15, 33, там 3,62, 4,12, 5,30, вот все, что есть там у меркурзолингов, оно не только ручками отличается, не только литерой на конце, которая говорит о покрытии, но все-таки там какие-то различия есть. Кто лучше разбирается во всех этих станках, но вот что можете добавить к тому, что вот 3,4 и 15, 3,4C и 15C, они явно, ну, хромированные, отличаются, пятнашка она помягче, а вот что до 23-го, что до 33-го, что до 35-го, что вот до этих станков, они как? Та же самая ипостась, что 3/4 или как там? Вот интересно было бы понять. Ну что, все. На этом разрешите с вами попрощаться. Добра, счастья, радости. Берегите себя, берегите своих близких. Дай вам Бог здоровья. Забыл. Ну, лучше поздно, чем никогда. Блин, ребята, начиная с этих видео, хотел маленький такой, ну не шухер что ли, а ну маленький движон какой-то устроить. Потому что под прошлым видео мне понравился очень-очень сильно вот этот комментарий. И я подумал, а что, ну вот так вот, если в следующем видео еще какой-то комментарий прям такой душевный будет, я его в самом начале видео и буду выставлять в качестве комментария, который сделал мой день, или лучший комментарий такого-то видео, там вот, или вот что-то вот типа такого. Ну все, пока-пока, до новых встреч.